every night are we paradise seems so far away. Здравствуйте, зрители и подписчики моего канала. Вы на канале «А жизнь идет своим чередом». Приветствует вас Машенька, Машуня, Черняк. Я это снимала шорты, короткие видео, и они беззвучные. Я буду, естественно, озвучивать отдаленно, поверх съемок. Зато без шума, правда? Вот, лето уже в разгаре. Люблю лето, когда жарко. Не сильно, конечно, жарко. Ну, так за 20 вообще классно. Вот, деревья бушуют очень. Сейчас передают, опять будут дожди, опять похолодание. Не знаю, как-то странно. На Кубани постоянно почему-то опять ливни, опять дожди. Ну, в нашем регионе вроде нормально сейчас. Установилась погода, было холодно. А сейчас классненькая такая летняя погода. Ну что, буду рассказывать, где я нахожусь. Я шорты, короткие видео свои, делаю как-то музыку накладываю последним временем. Не знаю, насколько мне это... Ну, почему-то мне сейчас это нравится. Мы проходим сейчас с вами мимо... Вот еще сирень цвела. Такая площадка есть, очень интересная площадка. Рядом с метро Алма-Атинская. Вот. А вот тут мы проходим сейчас зимой. Там этот лед, площадка вот на коньках катаются, а летом сделали бассейн. Бассейн такой довольно-таки интересный, платный, естественно. Кабинки, шезлонги. Можешь хоть целый день там находиться. Температура воды довольно-таки такая нормальная, до 30 градусов. Вот. Плати деньги и отдыхай. Ну, вообще классно. Вот. А сейчас мы находимся на Красной площади. Заходим в ГУМ. Чудесная лестница. Мне безумно нравится. Мы не один раз сюда заходили. Вот. ГУМ, конечно, это что-то. Когда-то меня муж молодой первый раз привел в ГУМ посмотреть. Ну, мы там что-то купили. В те годы еще там здесь можно было что-то купить. Ну, естественно, я имею в виду на нашу зарплату. Это и скидки, и все. Ну, сейчас, что мы проходим? Тут, по-моему, проходит сейчас, в данный момент, фестиваль мороженого и книги. Книжный фестиваль. И вот книги везде продают, везде, на Красной площади и в ГУМе. Вот. Сменяется фестивалем. Зимой были фестиваль елок. Тоже не один раз мы с вами их просматривали. Мне нравятся вот велосипеды, когда ставят тут наверх. Это лишь... Ну, нравится. Надо же вот поставить велосипед совершенно не внизу, а наверху, на втором этаже. Да, вот фестиваль мороженого проходит. Сейчас мы пройдем с вами к главному фонтану. В прошлом году... урожай, я не знаю, что будет в этом году, но когда был урожай, безумный урожай был этих арбузов, прям арбузы плавали там в бассейне, и на них лилась холодная водичка. Вот, естественно, доставали оттуда арбуз, он холодненький, резали на кусочки, и народ, естественно, покупал. Получается такой охлажденный, не просто арбуз, а охлажденный, как мороженое, как коктейль. Ну, приятно, очень приятно.
А сейчас мороженое. Мороженое, фестиваль мороженого. Видите, какие шары вот с мороженого. Це рожок и сверху шарики. Ну, здесь всегда красиво, всегда помпезно. Ну, вот я что хочу сказать, что, естественно, может, даже я бы что-то и хотела бы купить. Ну, там настолько маленькие размеры, там, по-моему, до 48-го доходит во всех отделах. Спускаемся по лестнице на первый этаж. И кого я вижу? Естественно, уборщика с метлой. Или со шваброй, с чем он там шел. Вот, даже, видите, на деревьях мороженое из крем. Вот. Манекены все худенькие, стройненькие, как... Ну, манекены всегда стройненькие. А одежда точно так же там брендовая. Тоже все маленькие размеры. Этот магазин не для меня. Я немножко поправилась. Ну, в возрасте в основном люди поправляются. Вот, а вот цветы. Хотела рассказать вам про цветы. У меня в подъезде стоит такая цветочная решеточки такие вот и горшки с цветами. А женщина, которая этим занималась у нас на этаже, это была ее инициатива, вот, уехала в другой город. Ну, естественно, цветы остались. Рядом мужчина, который, ну, тоже так старше меня, ему не до цветов. И женщина, которая вот на колясочке едет, она в руках держит колясочку и только так может передвигаться. Естественно, ей не до этих цветов. Но так как я цветочница Манюня, Машуня, вот, естественно, я это все взяла на себя. Но вот где-то какие-то цветы пропадают, мне особо так некогда этим заниматься. Ну, пытаюсь я. Баклажка, кстати, столько воды уходит на полив. Баклажками прям воду выношу и поливаю. Дело в том, что ты когда этим не занимаешься, как-то не думаешь. А вроде бы каких-то там 6-7 горшков цветов. Ну, они так стоят под моим, в этом, на лестничной площадке под моей квартирой, так вдоль моей квартиры. Ну, и пусть стоят, я поливаю, воду выношу баклажками. И в одних из горшков были луковицы. Вот они это как-то интересно. Они совсем не... Вот немножко какой-то стебель прорастет, и все. Стебель прорастет, и все. Что за луковицы? Корни нормальные, а луковицы живые. Что это за растения, я так и не поняла. Я выкопала эти луковицы, выковырила из горшков. И и выбросить жалко, вы знаете, просто выбросить жалко. Как-то, живое, выброшу, мусор, и все. А так придать земле у меня лопаты не было. И вчера прохожу, я рано ушла с работы, и прохожу, и женщина высаживает цветы с внуком. А внучок такой активный, я их недавно как-то видела даже вместе. Такой активный, такой мальчик, лет 8, наверное. И сорняки, в пакет сорняки собирает с клумбы. И подошел, я говорю, у меня так-то, так-то, говорю, луковица есть. Говорю, лопаты нет, посадить, говорю. А говорит, а мы, говорит, надо, говорит, на солнышке где-то сажать. Мы вот сажаем, говорит, в этом, здесь вот, а там деревья. И, говорит, ничего не растет, абсолютно, говорит. Хоста там растет, что-то еще. Что мы только не пытались там высадить. Ну, никак. Теневая сторона, и никак ничего не идет. И земля особая, такая земля, как асфальт, как бетон.
Ну, я говорю, давайте попробуем. У меня есть луковицы, говорю, так и так и рассказываю. У меня есть луковицы, может, попробуем высадить? Она говорит, я даже не знаю. Я говорю, я тоже не знаю. Говорю, что за луковицы, что за растения? Они, говорю, никак не поднимаются в горшке, никак не растут. Что это? А так как уже лето, не знаю, даже однолетники они, многолетние, это растения, без понятия. Ну вот, ну, она согласилась. Нашли мы такое неплохое местечко. При ней была маленькая лопатка. И вот я этой лопаткой пыталась землю копать. Ну, асфальт асфальтом. Я не знаю, как там вообще что-то растет на этой земле. Вот. И посадили эти луковицы. Я придала их земле. Она сходила за водичкой, полила водичкой. Я говорю, я и водичку принесу. Просто, говорю, выбросить жалко, интересно. Ну, будем наблюдать. И этот парень тоже вокруг такой нормальный парень. И это сорняки, говорит, это по моей части. Я буду сорняки, говорит, убирать. Вот. И пошел, прорвал сорняки, пошел. Ну, там, конечно, сорняки прорвал. А они же с корнем. Корень-то остается в земле. Ну, хорошо, хоть парень хоть так занимается. Сейчас летние каникулы. Вот. Ну, такая вот история. Ну, довольно-таки, хочу сказать, что, во-первых, поучительно, а во-вторых, даже мне самой интересно, что там вырастет, вырастет ли вообще что-либо. С Москву очень хорошо озеленяют. Я люблю зеленые насаждения, до безумия люблю. Вот. И стараюсь проходить парком, вот где парки, где скверы, вот по возможности. Вы, наверное, заметили по моим видео. Вот, небо очень хорошее. Мы сейчас переход к Большому театру. Вот тоже вам покажу красоту. Стою на переходе, мне нравится тоже здесь снимать, когда ждешь на светофоре. Когда ждешь. Ага, все, загорелся зеленый. Вот. Людей сейчас немного, так как не выходной день. Вот когда вот соприкасается с людьми, вот так вот, почему-то мне нравится так вот, как такой кураж. Вот погода классненькая, просто классненькая. Люблю такой, когда бриз такой 20, под 25 и ветерок. Вот, и ветерок обдувает, и как такового не жарко. Ну, жарко, но не жарко. Не ощущаешь вот этой жары. А сейчас мы идем к фонтану. Видите, сколько здесь насаждения. А здесь просто пустое поле было. Вот эти. И столько посадили, постоянно меняют растения те или другие. Но они уже здесь, я так смотрю, укоренились. Потому что их и даже зимой не убирают. Раньше высаживали там катки, горшки и убирали на зиму. А сейчас даже на зиму не убирают. Вот фонтан, он такой, ой, так приятно около него было стоять. Я, кстати, да, позавчера проснулась ночью, я вспомнила, и от того, что у меня сильно заболело горло. Я в октябре месяце делала прививку от гриппа, и буквально через 3 дня я заболела. Видимо, иммунная система дала сбой, потому что сразу же убивают эту иммунную систему, потом только защита в организме. И я так долго болела, у меня, думала, никогда в жизни не пройдет. А вот отхаркивающий эффект, наверное, у меня был, наверное, полгода. Так неприятно вот было, знаете, вот
не знаю, что за вирус был, что за... И я вообще вот гриппом, простудами не болела вот до июня месяца. А это почувствовала боль. Сразу начинает болеть горло. Вот глотать тяжело, как бы там ни было. Мы спим, и у нас выделяется слюна, и мы ее глотаем. Вот. А это настолько больно, настолько больно. Так, думаю, все, заболела. А на работе кондиционеры. И кондиционеры, они, вот многие говорят, вот просто кондиционер, он дует на кровать, кондиционер дует, а мне кондиционер дует на мое рабочее место. И как бы ни пытались его отключить, там идет программа запрограммирована, это вот это умный дом. Его немножко уменьшишь, вот на 16 идет, и прям ну, хочешь, не хочешь, а все равно ты находишься под кондиционером. Вот. И этот... И я так боялась заболеть, но вновь думаю, все, я схватила, конечно, эту болезнь. Утром зашла, перед тем, как на работу идти, я зашла в аптеку. Естественно, я позавтракала. Вот что хочу сказать, я позавтракала. И где-то часа через 2 я зашла в аптеку, купила лекарство, на работе я ее выпила и приняла, естественно, приняла, ну, водой за водички запила, нормально все. А мне когда-то одна знакомая говорила, я потом только вспомнила про это лекарство, что его много не надо пить. 1-2 таблетки максимум там в сутки. Вот. И, ну, я, естественно, потом в обеденный перерыв я перед едой выпила таблеточку. Вот. И стала кушать. Я чувствую, что у меня что-то круги перед глазами. Я стала кружиться голова. Я после обеда вышла, и сотрудникам говорю, что-то мне голова кружится. Я не пойму, говорю, что со мной. Вот. А нет, я когда выпила таблетку, я прочитала потом инструкцию. Оказывается, ее нужно было пить 2-3 таблетки в сутки, то есть в день, не больше. И за 3 часа после еды. Мы же не читаем инструкцию, мы побыстрее выпить, чтобы нам помогло, убойную дозу и так далее, и так далее. Короче, у меня, видимо, произошел передоз. Мне достаточно было 1 таблетки. Естественно, сейчас у меня заложен немного нос. Я кашляю. Ну, не так сильно, но кашляю. И так немного гундошу. Но боль в горле прошла. И что вы думаете? Мне стало настолько плохо, мне стало тошнить. Мне сотрудница говорит, у тебя давление, у тебя давление. Я говорю, не может так давление моментально подняться. Я прям почувствовала после приема буквально через 10. Не зря пишут вот в инструкции, что нельзя за рулем, нельзя тем, нельзя этим. Вот, когда вы находитесь за рулем, нельзя применять те или другие таблетки. Вот. Я вырвать, прям настолько тошнит, вырвать хочу. Вот.